Ребята, всем привет! Сегодня хочу поговорить на тему, как построить камин своими руками. У меня есть на сайте Печной город статья такая, вот сюда заходим в папочку «Важное» сбоку, открываем, тут вот снизу в самом есть «Как построить камин». Заходим сюда, здесь у меня статья «Как построить камин своими руками». Тут все подробно описано. Есть вот такие вот простейшие конструкции камина из кирпича. То есть вообще камины я разделяю на два типа. Это стандартная конструкция кирпичная и комбинированная конструкция с каминной топкой. С каминной топкой камин выглядит вот по такому плану, когда у нас наружный контур это кирпич, а внутри стоит металлическая каминная топка. Сегодня мы поговорим о первом варианте кирпича. Итак, основные моменты, которые вам следует знать. У всех каминов есть зуб, который не допускает перепада воздушных потоков. Об этом вы можете прочитать в книге Шепелева, самая такая простая книга. Тут на странице 302 есть как раз материал про камины. Книга, она выглядит сама вот такая вот у нее обложка, кладка печей своими руками. Как раз то, что вам нужно. На странице 304 мы можем видеть схемы каминов. Схема с обратным зубом это неправильный вариант, потому что вот показано, что дым из камина пойдет наружу. Схема прямоточного камина это тоже неправильный вариант. И как раз правильный вариант это схема с зубом. То есть зуб, простыми словами, он препятствует попаданию воздуха, нисходящих потоков воздуха в комнату. Тем самым создает камеру разрежения. Маленькое отступление. В свое время мой отец фанател за одного чувака на ютубе, который делал как раз камины с обратным зубом. И он даже запатентовал их. А я говорю: бать, так эта конструкция неправильная, в всех книгах написано, что так нельзя делать. Он говорит: так ты чё там, барсук, он даже патент сделал, вообще крутая конструкция. Так я говорю, что в России патент можно сделать на любую вещь, то есть эта конструкция, она в принципе не запатентована, значит можно ее запатентовать, но это не значит, что она правильная, так что имейте в виду. Страница 305. Есть очень такое важное правило, нужно строго соблюдать перевязку швов и делать их как можно тоньше. И еще. Трубу желательно делать размером 1 на 1,5 кирпича. Это внутреннее сечение трубы. После этого правила мы плавно перейдем к книге Кари Меккеля. Это более такой серьезный специалист. Как раз у него мы можем посмотреть сечение трубы. То есть мы здесь можем подобрать правильное сечение трубы нужного размера в зависимости от площади сечения входного проема камина. Также здесь мы можем посмотреть основные размеры по камину, правильно его спроектировать, используя для этого табличные данные. Это у нас получается страница 77. Книга выглядит вот так. Печи и камины. Здесь достаточно много иллюстраций. Есть даже вот, как мы видим, конструкции каминов, которые похожи на барбекю. Современный барбекю это тот же камин, просто поднятый на высоту. Советую вам начать свое изучение со страницы 72. Принцип действия открытого очага. Вы здесь узнаете много полезной информации для себя. Что я хочу вынести основную какую мысль, что камин, открытый камин, это неэффективная конструкция, то есть КПД у нее маленький, при отрицательных температурах уходит в минус. Для устойчивой работы камина нужно подавать в помещение достаточно большое количество воздуха. В свою очередь воздух, приточный воздух, который заходит в помещение, он указан здесь стрелочками, является дверкой у открытого камина и препятствует выходу дыма из камина в помещение. На странице 85 описан такой лайфхак. При неудовлетворительной тяге камина, допустим в плохую погоду, мы просто можем уменьшить площадь входного сечения камина, повесив на верхнюю часть каминного проема металлическую пластину сюда. В плохую погоду мы можем ее опустить вниз, уменьшаем площадь входного сечения, тем самым мы уменьшаем количество необходимого воздуха для работы камина. Я пользовался этим приемом один раз. У меня на сайте в разделе печные комплексы, печной комплекс ПК-12, представлен такой вариант. Если мы посмотрим фотографии, вот, и вы приглядитесь к каминной топке, вот здесь у меня есть такое вот стекло, которое также поднимается, опускается при необходимости. А если мы заглянем еще дальше, печной комплекс ПК-НП номер 1 у меня на сайте, тут есть каминная топка Асадор,
И они применяют активно, то есть такой способ, что вот в каминную топку вешается стекло и закрывает часть входного проема камина. И тем самым требуется меньшее количество воздуха для работы этого камина. Итак, вернемся к статье на сайте на моем «Как построить камин». Если мы чуть пролистаем вниз, мы увидим более современную конструкцию камина. Это колпаковая конструкция. Ее описал Игорь Викторович Кузнецов. А эта конструкция обладает рядом преимуществ. У нее увеличенный КПД за счет того, что есть более большая дымовая камера и более большая камера разрежения. То есть сама конструкция камина возросла, площадь тепловоспринимающая возросла, и, соответственно, теплоотдача от камина больше. А второе основное преимущество этого камина, что благодаря своим камерам, дымовой камере и камере разрежения, долгое время в помещении камин не вызывает критического разрежения и, соответственно, работает стабильно, не дымит. Строить камины по такому конструктиву научил меня мой учитель Пьянков Сергей Владимирович. На этом все. Основные моменты я вам рассказал, техническую литературу выдал. На моем сайте показана самая удачная картинка камина. Берите ее за основу, изучайте литературу и в бой. Я с вами, если что, пишите. Оставьте, пожалуйста, обратную связь, как вам вообще такой формат, когда я сижу за ноутбуком, показываю вам на мониторе, тут книжки, картинки всякие, что-то рассказываю, нравится вам или нет. Спасибо.